Я Роза. А я Гена. А я Малыш. А я Инсанет и Лиза. А я Тимоха. А я... Погоди. Так, Тимоха. Лиза. Малыш. Гена. Роза, а где дружок? дружок? Куда, куда спрятался дружок? Он играет прятки. Дружок, ты где? Он прятки играет. Ага. Ну для чего? Сейчас мы пройдемся по этим книжкам, быстро найдем дружка, да? Да. Давай. Так, ну дружок, вылезай! Утопила, кашу варила, деток кормила. Этому дала, этому дала, этому дала, а этому не дала. Ты тропнику, Короче, я остаюсь кашку кушать, ты кушать ты да? Тупил, Идите тупил, дальше тупил. искать. О, ну ладно, я пойду дальше искать. Так, где тут может быть? Ну? Эй, мой зеркальце, скажи, да все правду даже, где дружок? Дружок, найдешь ты дружка, если будешь искать по книжкам. Ладно, вот, да, зеркальце, мы то сделаем. Так, так, о, о. я ух ты-пух ты какой большой. Да, давай спросим у Маквина, где может быть дружок? Ну, Маквин, где дружок? Не пора на гонку. Может, Японии? Как ты думаешь? Туда далеко. Может, Италия? Я думаю, что тоже далеко. Может, Великобритания? Да если только по книжкам. Эх. Не получилось, найти дружка, одну можешь? Получится, о, лиски! Не, не да, лиска! Так, ну кто тут знает? Эй, ты, Рыжий, ты знаешь, где находится дружок? Какая картошка? Дружка отдавайте! Нет! А ты дружка скушал? Нет, я не скушал. его. Какой чудесный день, какой чудесный день, какой чудесный день. Я, и песенка какой моя! Ой-ой, я забыла, мне же надо идти репетировать песенку. Ах. Так, пойдем дальше, кто у нас? Тимоха. Привет, Тимоха! А ты дай где дружка искать? Дай молочка, буренушка, хоть капельку Не понял. Причем чем тут молоко? Малые ребята, Дружок не кот! Ну ладно, не получилось. Так. Ну, сейчас моя очередь, сейчас моя очередь. Так. -с. О! Будет красивенько. Будет красивенько? Что красивенько? У меня нет. Вообще. Давай, давай, ищем дружка. А мы еще не спим? Ночь на дворе. А? А? Папа! Папа! Ужас! Папа это был! Все. Да, дружок пошел. Так. Где она? Я... Да, да, где дружок? Так, что там такое? Батарейка. Спрошу-ка я у девочки. Девочка, ты видела нашего дружка? Да не зайчики мы ищем, мы дружка ищем. Дружок собака вообще-то. Может ты мальчик будешь? Сейчас все Что а чинить? Все я и сам умею чинить, я и сам умный. А дружка ты видел? Вообще, ты молодец. Да я то знаю. А где дружок? Можешь, Ладно, играй. Некогда мне с тобой тут играться. Так, следующий у нас. Малыш. Так, ну. Давай, Что попросим. Это он Мишка, лка, лка. Кого ты там, дружка гоняешь? Да. Куда, куда ты его гоняешь? Это. Вы тумане. Ух ты, на границе, на какой границе он? Полиции. Полиции? Ого. Угу. За что? А, а, полица... с... а, офицеры спят. Да. Ну сейчас я быстро найду этого блужка. Сколько можно прятаться? <связь> что? Это череп дружка? Да. Да вы что? А где сам дружок? Дети, куда дели дружка? Да, пропал дружок, я тоже так думаю. Эх, ладно, спросим у Золушки. Золушка, ты видела дружка? Куда же ты, Золушка? Погоди же, Золушка, куда же ты? Золушка! Золушка, стой! <смех> <смех> Меня личку не послушали. <laughs> О, а я знаю, есть такие бременские музыканты, которые ходят по свету. Может, они видели дружка? Ясно, прогнали и дружка. Дружка прогнали. Куда? В лес. Да? А я знаю, кто может знать, где дружок. Вот сейчас, вот. мы, сейчас мы узнаем. Где же дружок? Баба Яга. Что? Что он делает у Бабы Яги? Твердый знак. Подъезд. И. Подъезде Бабы Яги? Ужас, что он и. там делает? Да не длужок был. Эх, ладно. Кто следующий? Ген. А я знаю. Он отправился к своим родственникам на ферму. У бабушки. Да, к родственникам на ферму. Да. Кушать рыбу. Слушать пенди соловьев. смотреть, как работает сельскохозяйственная сельско техника. Вот так. так. Ну, потом он ушел дальше. Куда? Я знаю, я знаю. Он ушел в Латвию. В Латвию. Изучать латвийский алфавит. Что? Это не латышский алфавит. У -у -у. Так. А я знаю. Давай, давай мы попросим. Полиция. У поли... полиция. Да, у полиции. Полиция. Да, полиция. Найдите нам дружка, пожалуйста. Полиция едет спокойно везде. Так, полиция. Ну и что, полиция где? Где наш дружок? Я здесь! О, привет, дружок! Мы Простите, тебя так искали! Я был на бабушке. Везде. У бабушки на ферме, да? И что там делал? Послушал гимны французской полинезии. Французская полинезия? Дружок, что с тобой? круто. Но всем ребята понравилось. Где Полинезии? Да. Вот, я не я. Я настоящий парень. Я сейчас с ними футбол буду играть. Вот. Так что пока мне очень мало времени.